Мы с супругом, когда начали строительство нашего дома загородного, у нас параллельно шла еще одна стройка в городе. И когда закончили, выбирали, именно хотели сделать барбекю в беседке, камин в доме и в бане печь. К этому подошли очень серьезно, потому что у нас уже не первый опыт в строительстве. Поехали в Дымовстрой, стали выбирать сначала финские печи, хотели выбрать, но переговорили с Григорием. Нам сначала показалось, что слишком молодой парень, как-то было подозрение небольшое. Но переговорив с ним, поняли, что это настоящий профессионал, понимает то, о чем говорит. Первая работа была Григория – это барбекю в беседке, когда мы увидели качество работы и, самое главное, подход к работе. Мы решили с этим человеком работать и дальше, потому что это профессионал своего дела, ответственный подход к работе. Ну и, конечно, современный подход к работе. Сейчас то, чего практически на нашем рынке не найти, это работа, можно сказать, в онлайне, когда отчет о проделанной работе каждый день, на стройку можно было не приезжать, не контролировать, потому что человек каждый день отчитывается, показывает, присылает фотоотчеты. Это очень удобно и немаловажно, потому что мы люди занятые, и когда мы видим именно результат работы, тот, который нас устраивает, это, конечно, подкупает. Поэтому я всем рекомендую, и своим знакомым, и друзьям. Это человек, за которого не стыдно, и который знает свою работу и делает ее очень ответственно. Что касается камина, мы долго выбирали, много моделей перебрали, и которые предлагаются на рынке. И я попросила его сделать дизайнерскую вещь с такими, видите, закругленные края, очень красивые формы. Мы с Григорием долго обсуждали этот вопрос, он прислал мне несколько эскизов, мы остановились, и вот такую прекрасную вещь он сделал практически каждый кирпичик вручную. Это, я сама видела эту работу, это, конечно, кропотливый такой подход. И вообще мы, конечно, очень довольны этим произведением искусств. Сейчас мы получаем несказанное удовольствие. Кстати, он очень хорошо работает и в качестве отдачи тепла. Всегда в доме уют царит, тепло. У нас наш кот любит, всегда это его любимое излюбленное место, лежать перед огнем впереди на портале. Первый раз мы с мужем, когда решили сделать такой семейный ужин, идиллия такая была, я приехала с работы поздно вечером, супруг сложил в камин дровницу, растопил камин, огонь. Это было просто незабываемо. Мы сидели здесь все перед телевизором. У нас наш Леонардо кот сел прям перед камином, смотрел я. Это было вообще, не знаю, такое тепло, уют. Вот всегда вспоминаем Григория добрым словом, потому что это реально создает некую атмосферу какой-то любви, добра, тепла вообще в доме, потому что на самом деле хорошая вещь, правильная вещь, которая находится в правильном месте, хорошо сделанная, это в доме, я считаю, основное, самое главное, очаг семьи. Камин мы построили 2 года назад, и вот получается, что в этом году, Новый год, всей семьей мы будем встречать опять в кругу нашего семейного очага. В нашем доме всегда очень тепло, уютно, и понять, какая погода за окном, можно только подойдя к окну и увидев, например, когда полетели белые мухи, лежит снег. А так всегда, конечно, это тепло, оно просто обволакивает, ты уже приезжаешь, чего-то не хватает, особенно в зимние темные вечера, хочется быстрее разжечь камин, чтобы потрескивали угли, дровишки, чтобы было всегда настолько вот это вот уют, вот хочется его постоянно сохранять, содержать. И дом, конечно, без этой вещи я просто не представляю. Если бы у нас не было камина, я вообще не представляю, как можно жить в таком огромном, большом доме. Хочется особо отметить современный подход Григория к своей работе, когда можно не приезжать на объект, не контролировать, именно не
проверять качество работы в процессе данной работы, потому что этот человек, он постоянно в онлайне отчитывается о проделанной работе, присылает фотоотчеты, фотографии, рассказывает, где-то что-то какие-то вносит корректировки, советы дает. Вот это, конечно, в наше вот такое время, когда постоянно нехватка времени, цейтнот, все люди заняты, это вообще просто вот находка вообще для любого человека.